из показателей безопасности мы проверили два, то есть это бензопирен, и проверили также содержание кадмия. Кадмий мы проверяли не случайно, потому что тест семечек подсолнечника, который мы делали, то есть который тоже очень много употребляют люди, показал, что именно в семечках очень много кадмия, и превышение нормы находили то есть 3, 4, 5 раз. Причем ну, сам тест семечек очень сильно удивил, потому что высокое содержание кадмия показали абсолютно все образцы, которые были в тесте. Именно поэтому мы решили проверить и масло по кадмию. Пожалуй, кадмий это единственный показатель, который в отношении масла порадовал, потому что в отличие от семечек, ни в одном из 15 протестированных образцов превышения по этому тяжелому металлу не было. То есть, по крайней мере, по кадмию масло оказалось безопасным. Чего не скажешь по бензопирену, потому что во всех, без исключения 15 маслах, мы обнаружили бензопирен. Только в трех маслах было обнаружено из 15 было обнаружено превышение нормы, о которой уже говорилось, то есть выше 2 микрограммов на килограмм. Но с нашей точки зрения даже присутствие бензопирена ниже нормы, но его именно присутствие, то что бензопирен есть в масле, это тоже уже ну, такой своеобразный негативный показатель того, что в следующей партии масла, например, может быть более высокое содержание. У нас, кстати, в тестах были такие случаи, когда, например, торговая марка в одном тесте была ну, масло не содержало, бензопирен, в тесте, который проводили там спустя год или больше. В, этом, в, этом, в этой продукции мы находили бензопирен. То есть это показатель того, что производителям обязательно мониторить по содержанию бензопирена свою продукцию очень часто и регулярно. Теперь больше по результатам. Отличных оценок у нас по результатам теста не, не было ни одной, потому что в отношении бензопирена мы решили поступить таким образом. Если в продукции мы нашли меньше 2 микрограммов на килограмм, мы все-таки немного снизили общую оценку. В тех маслах, в которых мы нашли высокое содержание бензопирена, то есть выше нормы, мы, конечно, существенно снизили оценку. Ну, бензопирен это не единственное замечание, которое было в масел, потому что у некоторых были замечания по перекисному числу и по кислотному. И были, кстати, замечания по витамину Е, который очень нас неприятно удивил. В некоторых образцах было очень низкое содержание витамина Е. Несмотря на то, что я говорила, в общем -то, что подсолнечное масло богато этим витамином, отдельные образцы содержали его очень мало. Итак, по результатам теста. Масло «Добрый кухар» получило оценку «хорошо», ну, в общем-то, из-за присутствия бензопирена. Королевский смак. Такая же ситуация, общая оценка «хорошо». У масла «Маслятка» тоже был обнаружен бензопирен, поэтому оценка «хорошо». У масла «Славия» также оценка «хорошо». И масло «Щедрыдар» тоже получила оценку «хорошо». То есть это те масла, которые не имели замечаний, существенных замечаний по другим показателям, показали отличную органолептику, но тем не менее у них обнаружен был бензопирен. У масла «Диканька» общая оценка Удовлетворительно из-за небольших замечаний по вкусовым свойствам продукта и присутствия бензопирена. У масла разливного, купленного в Киеве на Гемеевском рынке, кстати, сразу скажу, что это было самое дорогое масло в тесте, его цена была 20 гривен за литр. То есть не нужно думать, что разливное масло на самом деле дешевое, и поэтому его люди покупают. но иногда стоит даже дороже такого вот брендированного масла. У этого масла оценка удовлетворительна. Из-за того, что у него были проблемы с анезидиновым числом, было довольно низкое содержание витамина Е и был обнаружен бензопирин, но в пределах нормы. Оценка также удовлетворительна у масла солнечного жарынка из-за низкого содержания витамина Е и присутствия в продукте бензопирина. Дальше оценки хуже. У масла Майола общая оценка плохо, потому что были замечания по анизидиновому числу. И это один из тех трех продуктов, в которых мы обнаружили превышение по бензопирену. То есть при норме не более 2 микрограмм на килограмм масло Майола содержало 3,3 микрограмма на килограмм бензопирена. То есть это очевидное превышение нормы. И значит такой продукт не можно, нельзя считать безопасным продуктом. У разливного масла из Херсона также оценка плоха, потому что были замечания и по кислотному числу, были замечания и по перекисному числу, также довольно низкое содержание витамина Е довольно низкая. Это означает, то есть в стандарте норма для витамина Е прописана только для нерафинированного масла, которое получено холоджим, холодным отжимом. И в таком продукте содержание витамина Е должно быть не менее 75 мг на 100 г. Когда я говорю довольно низкое, вот, например, по разливному маслу из Херсона, это было чуть меньше 35 мг на 100 грамм, то есть существенно ниже, чем Ожидалось от нерафинированного, то есть от минимально обработанного масла.